What do you have to say? That? Новое задание. И наши зрители не верят, что наши учителя справятся с этим сложным заданием. Спешим предупредить, у нас все честно, без подстав, без подстав, подсуживания, подсказок и подножек. Для выполнения задания приглашается за учительница младших классов Иванова Мария Ивановна. Здравствуйте, Мария Ивановна. Вам сегодня предстоит сложное задание: заставить ученика третьего класса Сидорову Васю дать дневник. Сидоров, дай, пожалуйста, дневник. Не дам. Сидоров, открывай дневник от, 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 дневник. У меня его бабушка перед сном Почитай взяла. Вася, давай дневник, а тоже на два поставлю. За что? К сожалению, время вышло. Приглашаем второго учителя Петрова Петра Петровича. Василий, дай дневник, а я тебе конфетку дам. У меня отец директор конфетной фабрики. Василий, дай дневник, а то я тебя буйком поставлю. И чего я там не видел? Как мне прискорбно, но это задание не успел выполнить по времени и второй учитель. Приглашаем нашего третьего кандидата, Сидорову Василису Петровну. Василий Васильевич, ты почему дневник учителям не даешь? Забыл. Дай дневник, пожалуйста. Нет. Звоню отцу. Мама, на дневник только отцу не звони. Із святом. Ви знаєте, не дарма, напевно, свято вчителя ми відзначаємо восени. Ви бачите, яка це красива, незвичайна і благодатна, і дуже щедра пора року. І напевно це дуже символічно, тому що вчительська праця це е, наше завдання сіяти велике, добре і вічне у серця наших дітей. І я вам дуже щиро вдячна за вашу роботу. Дай Боже вам сил, здоров'я, натхнення на цю працю. Зі свято!